Всем привет! И сегодня вы уже догадались, мы будем строить вот такой камин. Сразу предупреждаю, его на дереве строить не очень хорошо, а то оно у вас горит. Ну что ж, поехали. Сначала берем кирпич. Делаем два и тут одно. Ой. Все, мы вот сделали вот такой камин. Красивый, удобный. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.